Вместе. в кино, на стадионе или в кафешке Мореста. Именно там Александр приметил Алену и ненавязчиво ей дал свой номер телефона. И вот свидание. Сердце забилось чаще, вокруг все стало ярким и таким настоящим. В груди огонь, в голове полная фиеста. И это не последствия еды из Мореста. Это была любовь, как лавина. Это она Алену с Сашей вместе поселила. Но Украину фокус она И Кошку да, Боже, не жедовый. Хватит растить кошку. Родители ждут внуков. А мы...